І дивіться, що ми робимо? Це нові свічки запалювання для Renault Master. І дивіться, така фірма Беру. Були свічки там по 300 гривень, ці стоять почти 600. Але продавець сказав, що це оригінал. Ну, Не знаю, правда, не правда. Будемо вважати, що наприклад, оригінал. Так, тепер далі дивіться, перед тим як їх знімати, десь тиждень я бризкав. вот такими всякими штуками, раскоксовками, всякими там типа ключами. Заливал. Зараз я там покажу, у меня там аж калюжи стоят с той раскоксовки. Ось. и зараз будем откручивать свечки. Там, бачите, в середине вона та свечка. Бачите, там стоит эта калюжа с раскоксовки, бо я лив, как бы, не жалив. Бывало, что по, по два раза на день заливал. Бывало на один. Зараз будем откручивать. стоим И ведь страшно, капец. Я на все этих историй страшных. Про эти свечки. Значит, вот так выглядит свечка стара. Тут написано Беру, Германия. Зараз подивимось, как выглядят новые. Так само, чи не? на новых маркировка трошки меньше трошки меньше но так типа по размерам получается что то самое ну я не буду даже ничего проверять там тестувать если они выкрутились то слава богу зараз я всю закручу да и все при тем как ставить свечки вот я помажу вот такой пастой я бачив, что Разумные люди говорят, что надо вот такой пастой мазать, и будет все норм, все будет ок. Значит, раз помажем, поставим. Такая как зубная паста, значит. Так, все, теперь ставим свечку назад и закручиваем динамометричным ключом. Так, теперь видите, берем динамометрический ключ. Так, выставляем тут 20, не, не 20, 15, обращаюсь. 15, так получается Что у нас... Сейчас. Вот так, получается 15 ньютон метров. И все. И за, закручиваем. Вот так, видите, до щелчка получается. Щелчок все. Фух короче одну свечу замены. Буду зараз дали круто.